Так, добрый вечер, мои дорогие. Ну что, хочу вам сегодня дать вот такой заговор. Ну, когда у человека кашель очень долго не проходит. Можно есть наговоры определенные, вот именно для таких ситуаций, как можно этот наговор наговорить и как это правильно сделать. Это если именно затяжной кашель, чтобы вы уже не пили, чтобы вам ничего не помогает. Другой раз вот именно такой наговор может сработать. Если у человека длительное время не проходит кашель, то нужно 3 вечера подряд умывать его заговоренной водой. Воду заговаривают так. Как воду заговаривать, вы в курсе? Берете чашку, в чашку наливаете воды. И сам заговор, который я вам сейчас дам, говорите вот так, чтобы воздух попадал на поверхность воды. И потом этой водой умываете человека. Встану лицом на вечерней заре. Икона святая на стене, крест на мне, Зорюшка. Маримьяна, ты красна и румяна, возьми с меня кашлету, маету. Удушье, снеси ее за океан моря, в широкое раздолье. Там все возьмут, все примут. Там гостям напечена и наварена, а моя вода наговорена. Как заря Маримьяна не кашляет, не чихает, от хворей разных не вдыхает и не страдает, так бы и я не болела, не кашляла, не скорбела во имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. Вот так вот такая вот, как говорят, вот такая практичка. Это не молитва, потому что это как практика, потому что вы наговариваете на воду. Ну, если вдруг что-то на самом деле, есть такие ситуации, что уже люди не знают, что делать. Прямо кашель идет. Я когда-то даже сталкивалась с таким. Сколько денег уходило, я ничего не могла сделать. Ну, в общем, вот так вот. Ну и, как всегда, я вам стараюсь сказать, ребят, без веры ничего не будет. Однозначно и стопроцентно. Энергообмен никто не отменял. Это второе. Значит, что мы делаем? Подписываемся, ставим лайки, делимся этим видео. И, как всегда, я в конце говорю, в шапке профиля есть мой номер телефона. Пишите, звоните, задавайте вопросы. Может быть, надо сделать расклад какой-то. Может быть, у вас есть какие-то там вопросы, которые вы не можете решить сами для себя. Вот как, например, вот сейчас, вот видите, даже вот по кашлю тоже есть определенные практики. Может быть, у вас там сердце болит, или еще что-то как-то там. Или у вас в семье непонятно, что творится. Или наоборот, там, например, на работе у вас очень много пошло непонятных вариантов, которые вы не можете решить. Пишите, звоните.